Ой, Марина, а ты не видишь, что ли, Марина? Нет, не видела. Ой, Марина, я думала, ты... В данном случае это Средиземное море, достаточно далеко, да, от границы там России. Вот это любая страна может вот так. Что дает нам право проводить вот такие учения в этой части Средиземного моря? Любая страна в Средиземном море имеет право поддерживать свою группировку, если она считает это необходимым. Ух ты ж, блядь! Ёб твою мать! Охуеть! Регистратор-то записал хоть? Чё ж торможу, когда не торможу? Ё-моё, вот это крутило. Ой, бляха. Вы снимали все это? Да. Вот, посмотри. А что? Да, вот из таких аварий получаются. Ты видишь, что делает? Он нарушает, козел, все правила. Гонщик ебаный. А, ты видел? Все, Так, его- авария, А, авария. я- Тихо, тормози! Пидорас ебаный, блядь, козел, хуев. Чтоб ты Тварь, провалился, ну твареныш, тварь, а. блядь. Ну мы что, проедем там? Проедем, да. Ты Слушай, вареныш, ну ты я как представь, знал. а. Ну этот что не проезжает? Стоять, сейчас менты приедут, загородили всю дорогу. Тварь, Вон блядь, он в кого недоносок. врезался, в зеленую машину. Ты посмотри, на какой скорости. А посмотри, морда вся Пидорас, разбита. блядь, чтоб ты сдох, нахуй, Блин, козел. течет что-то зеленое из Так нее. ему и надо, блядь, сволочь, недоумок. Ну вот эти люди пострадали. Боже, я никогда не видела на глазах. Вызываем. Кого? Звонить 112.
Охереть. Всем привет. Ну и я от всей души тоже передаю привет всем, кто работает в солярии. Опа! Ёбнутые! Ёбаный год! Ой-ой-ой. Так тебе и надо, блядь, долбоёб. Прости, Господи. Ну куда летел? Ты не видел? Вот этот маленький сволочь. Между этой машиной и вон той хотел вырулить и зацепился, не вписался. Ну, скотина. Да, давай, говори. Блять. Пиздец. Что не так завтыкал? Она записывала регистратор.
ремонт там имеет место быть. Ты прав, там не все доделано. Ой! Блядь, придураст это. Че, он ехал, блядь, ехал, кот как уебал, блядь. Тихо. Блядь, Тулика. Люди ехали, вообще никого не трогали, блядь.